Здорово, пиплы! Продолжаем с вами играть в Сталкер. Остановились мы на том, что зачистили заводик. Ну, как зачистили, просто спасли оттуда проводника. Он, кстати, уже ушел. А сейчас мы идем, видимо, мочить Васильеву. Поэтому сколько я тут стою, этот метод двигается. Соответственно, это Василий, соответственно, он уже зомби. Аля, тварь, а. Ля какие. Только стрелять умеете, тупые твари. Там еще дергается. Все, дерганых нету. Фонарик выключим, наверное, не найдут. Ты, хорошая у тебя пушечка. Можешь взять? Не, не буду. Так, веса до хрена лишнего. Так этого еще лучше, ты глянь. Водичка, патроны. Слушай, все прям не... Ну, это очень ничего интересного. Я думаю, то, что он в экзоскелете будет прям... Шо ж я так их пугаюсь-то, а? Господи, я не могу уже. Патроны уже кончаются. Буду так зажимать дальше, это плохо для нас кончится. Гора с них. Патроны сюда, это сюда. Так, все, мы идем мочить Васильева. Других зомби мы не будем трогать. Ну, если, конечно, они нас не будут трогать. Так, я ничего не обещаю. Ага. Да? Ладно. Надеюсь, последнее сохранение было недавно. Потому что я забыл, когда оно было. Ну да, очень недавно, так сказать. Предлагаю перейти на двухстволку. Таща! Па! О, это как раз Васильев. Да, Васильева. Капкан зомбированного ученого синтаря. В капкане имеется различная научная информация в терминах. Результаты исследования слепых псов, плотей и тому подобное. Можно интересовать торговца информацией. Збс. Так, Сиг... Какой мой? Так, все, я вспомнил. Фух, извиняюсь. Так, что-то нам уже нехорошо с этой псиной аномалией. Блин, еще тут тайник забрать, конечно. Ладно, не буду жадным. Так, у нас тут зато еще два появились. В пне и... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. И рюкзак с провизией. С того челика в экзоскелете, это я помню. Это я помню. Блин, ну отдышка, братан, надо курить меньше. Сколько у нас осталось этих баночек-то? 5 штук всего лишь. Да, надо явно заканчивать с этим. Так, давай сначала сюда забежим. Потом сюда. И потом, наверное, сюда. Это пока... Ты чего устаешь-то? Охренел? Я с собой Мосберг таскаю, не захер. Сколько у меня детекторов-то, господи, я богатый, мама Джан. Так, я вообще, кстати, не помню, что нам там было. Васильев убит, так как он уже обратился в зомби. Надо сказать это Сахарову, получить награду информацию, которую он обещал. Отстань. Отстань, дюга. Так, вот мы уже тут там. Господи, не автоматически. Так, с тобой нельзя. Приветствую на нашей научной базе. Здрасте. Да-да? Профессор, сотрудник ваш, к сожалению, подвергся зомбированию, и мне пришлось его нейтрализовать. Обидно, конечно, но такого результата я и ожидал. Тут на янтаре по-другому никак. Ладно уж, в любом случае вы поступили правильно. Пускай человек лучше не мучится, не страдает в таком состоянии. Я так полагаю, задание я выполнил, да? Ну, думаю, что да, выполнил. Что ж, сейчас я буду пытаться выйти на связь с лабораторией и предупрежу о вас. Можете отправляться туда прямо сейчас, это все. Извините, молодой человек, но выбросы не моя специализация. У меня не столь обширные знания о них. Так, извините, я потерялся. Да, если вдруг снова надумаете помочь науке, обращайтесь. У меня еще есть пара проблем, которые нужно решить. Какие? Территория завода постоянно скачет интенсивность псиполя. То она слабая, то она повышенная, а то и вовсе нулевая. Мы не в состоянии понять, почему так происходит. Нужно провести замеры прямо оттуда, с территории завода. Это очень опасно, поэтому я не могу воспользоваться шансом. Я не могу не воспользоваться шансом. Доверьте вам такое дело. Вы согласны? Ну, можно. Что нужно делать? Я дам 4 аппарата, а ваша задача будет расставить их в указанных участках на разные высоте. Давай сюда сканеры. Пси-шлем вернул, все, нам ничего не надо было.
Ништяки. На тебе это, на тебе это. На тебе вот этих и вот этих вот еще тебе патронов на. Что тебе еще дать такого-то? Давай я тебе это, а ты мне автоматик какой-нибудь. Ну или костюмчик там, я не знаю. Нет. Жадина, ладно, дай хотя бы гранат немного. Все-таки на общем деле работаем. А, патрон еще, кстати, нужно взять. 4,7, блин, веса до хрена, так-то. Нахрена мне пистолет, по сути? На. Все. До встречи. А я нет. Ебать. Напугал. Отключи выжигатель мозгов. Приберись в бункер. Отключи прибор. Лесник, о чем ты говоришь? И что ты тут делаешь? Приберись в секретную лабораторию, найди панель управления. Ты вообще меня слышишь? Что с тобой? Лесник. Ну, сказать, что я офигел, это ничего не сказать, в принципе. Навалов, парень, ты меня слышишь? Что с тобой стряслось? Ты упал, словно громом ударенный. Ой, голова, я встретил лесника, говорил с ним. Потом схватил голову, резкая боль, а дальше, как в тумане. Лесника с рыжего леса? А что случилось? Что он тебе сказал? Тебя будто приступ эпилепсии схватил, я аж испугался. Я до конца не понял, что он от меня хотел. Не понял, что вообще со мной такое случилось. Ты свалился секунд 30 назад. Профессор сказал тебя тащить на кушетку. Слава богу, ты сразу себя пришел. Как только я вернулся, таскать такого бора в удовольствие еще то. Я лежал несколько секунд, и у меня ощущение, будто бы часов 10 в отключке провел. Да не может быть. Может. Ты возьми профессора нейролептик, хоть их количество сильно ограничено у нас, но тебе он сразу даст его, так как ты помог найти того ученого. Хорошо, так и сделаю. Куда ты меня тащил? Дурак, что ли? Сейчас буду. Чё со светом? А, теперь... Нейролептик-то я не взять. Так, сканер... А, вот что у меня так веса много. Да-да? Профессор. Чё громкий какой? Мне нейролептик нужен. Да, конечно. Мне сказал коллега, что случилось. Возьмите, вам должно помочь. Где? Ты. Так, а что со звуком, ребята? Извиняюсь, что опять так. Но громкость опять уезжает, тварина такая. Заходите еще. Пишите, кстати, в комментариях. Может, чуть погромче делать игру, чтобы было лучше все слышно. Я-то особо не замечаю, мне, в принципе, устраивает. Но если вам что-то не так, то, конечно, пишите все. Я все прочту, все восприму как надо. Только не лагай, я тебя прошу. Так, по планам, сейчас. Берем тайник и идем на завод. Только где эти сканеры ставить? Нам, по идее, должны 4 метки быть, да? Или, типа, мы один поставим, нам тут вторую, и все такое. Ух ты. Ну, блин, блок я брать не буду, тяжело. Обидно, что здесь ограничение по весу стоит такое маленькое. Хотя какое маленькое? 50 килограмм, как-никак. Радиация. Далее как он уходит. Может, мы кушать, кстати, хотим? Давно не ели. Нате. И тушеночки бахнем. Ну, ладно, хоть так, хоть помедленнее. Патрон мы затарили, целую кучу. Это нам все хватит надолго. Хотя как надолго? Сейчас первая встреча и все. Считай, не было ничего. Наверх подняться куда? Зачем детектор достал, дубина? Ой, как вас тут много. Ой-ой-ой. Выпустите меня отсюда, мне тут не нравится. Стой, стой, братишка. Меня тут нет. Я тень. Меня тут нет. Ух, бля. Что так близко-то друг к другу? На машину. На лесу, блядь. Соскочил. Я тут никогда не был. Мне интересно. Ладно, тут пусто. Где? Вот. Потерял лесенку, представляете? Выбросить просто? Или что-то? А, вот. Ну, это просто. Ну, довольно просто, ребят. Паскуды. Ненавижу вас, твари.
Я устал уже от них пугаться. Это какой-то... Я не знаю, это ненормально, как минимум. А, так далеко, да? Ладно. Ну, собственно, попытка на бату. Я знаю, что вы там, собаки сутулые. Решил по кругу тут побольше зачистить, чтобы меня опять снизу не замочили. Вот, и залез я там в 2 нычки, короче. В одной были 2 аптечки научные, прям вообще шик. А во второй там были обычные наушники, бляха, обычная аптечка, 5 штук. Бинты и прочее, прочее, прочее. Здесь что-нибудь есть? Нет, все, я ухожу. Куда мне идти в итоге? Наверх-то. Куда я выше-то? Здесь можно подняться на крышу. Сейчас, подождите, сфокусируется зрение. Ну. Блин, ненавижу зомбарей. Здесь мы больше с ними после этой локации не столкнемся. Не, серьезно, куда нам идти? Дядя, не надо так громко. Ну, давай, что ты мне сделаешь? Ну, а шо? Аля, ну давай. На тебя вдышло, понял? Псина. Стань, псина. Напугал. Так, давайте уже что-нибудь делать, а то я не понимаю вообще ни хрена. У нас стоит метка. И смотреть точно она вот тут. Прямо вот тут, вот в краешку, прямо-таки тут. И мы как-то должны подняться наверх, да? Но тут мы вряд ли поднимемся, потому что здесь гребаная прозрачная стена наверняка. А, ладно, все, забирай слова обратно. Ой-ой-ой-ой-ой. Пси-блокада нужна, точно. Я тут никогда не был, ребята. А нет, этот мод открывает для меня новые границы. Еще выше. Куда выше-то? Мать, капать. Ты подумай, чё, а? Вот. Кто здесь хоть раз был пеплы? Снайперский тос. Ладно. А, это может быть более простым путем подняться. Но тут что-то прям лупит, это наша психхреновина. А, мне, кстати, это сказал. Горе с лесником. Когда я уходил из бункера ученых, мне попался лесник, который вел себя странно, затем меня схватил удар, пошли галлюцинации. Неясно, что это могло связано, однако все равно стоит заглянуть к леснику и узнать, что к чему. Да. Нам по-любому, кстати, туда возвращаться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тебе. Да и шла тут еще один. Спокойно. Лежать. Сука, лежать, бля. Не подходи. Таким кипишой. Ребята. Они как на арене сидят. Типа меня загнали в ловушку. И смотрят, что я буду делать. Что постреливает, зараза такая. Куда нам? Сюда? Еще выше. Сюда? Еще выше. Вот тайник. Жопа жирная не пролазит. Вниз, давай. А я тут не застряну? Нет, не застряну. Все, хорошо. Нам нужно подняться наверх. Я совершенно не помню, как это делать. Ну ладно. Было куда проще, чем я думал. Так, вот здесь пройдем, наверное. Не свернем себе шею, надеюсь. Нам прям на уголочек, да? Прямо тютелька под деревце, да? Тютелька в тютельку. Да, еще, ух ты, господи. Угу, туда теперь, да? Эпс, хотел на забор попасть, чтобы по красоте, сука, не попал. Как они так умирают? Прям всего раскрутило. Ужас. Водичку пьем. Ништяковая. Сюда? Куда? Сюда. Все, можно идти... Нет, не к леснику. Вас беспокоит профессор Сахаров. По первой статистике, которая была получена в ходе вашего задания, неподалеку от вас на пси-поле неизвестного происхождения. Прошу вас, отыщите это место источником пси-излучения, если вас это не затруднит. Конечно, не затруднит. Господи, там по-любому, наверное, какая-то тварина сидит. Когда нас что-то могло затруднить? Вы подумайте только. Так, давайте прочтем задание. Стоят, голубцы. Не будем читать. Раз.
2. Заставай быстрее, он быстрее нас заряжает. Фух. Больше нету? Больше нету. Ха-ха. Больше нету. Собираем сюда. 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 Это калаша, дай, пожалуйста. И самого калаша, да. Все, спасибо. Так, у нас есть бинокль. Давайте не будем ломиться прямо туда. Просто посмотрим в бинокль. Зомби, зомби. На! О, критикал. Ладно, потом еще затарим. Психоделин. Психоделин. А я тут зомби не стану. Это, наверное, артефакт. Артефакт, я вспомнил. Я помню, был такой. Туда. Фух. Бля. Не-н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 е. Ну, мы хотя бы знаем, где он. Так, все. Сейчас у нас все получится, я прямо уверен. Я F5 нажал, надеюсь. Нажал, слава богу. Так, значит, сейчас зомби не трогаем. Пьем наргоз. Сейчас бихнем себе психоделина. Вот, сейчас. Отстань, ты не настоящий, я в тебя не верю. Берем это. Уходим сюда. За дерево. За бетоноблоки. Соси жопу. Лох. О, там нормально, они стали нормальными, слушай. Мне что-то хреново от этого фигни становится. Радиация плюс 6, а это минус 6, да? Минус 5. Надо быстрее идти к Сахарову. То мы так помрем, пожалуй, тут. Зажираем все, что есть, чтобы сбросить вес. Чтобы мы могли долго бежать. Знаете, это как типа, когда спортивные машины, чтобы они на соревнованиях быстрее ехали, с них прямо краску там сдирают. Все вот эти лишние детали. Ну, сейчас, примерно, то же самое, только с едой. 28 бинтов, елки-палки. Но мне кажется, никак получше действует, чем боровинок, потому что боровинок очень долго. Давайте пока с бинтами пошастаем. Мне еще не нравится, что здесь, когда вот так башкой вертишь, на миникарте все вот эти вот пометки бесится. Ух, ну, мужик, ты задал мне, конечно, задачку. Здравствуйте, молодой человек. Здоровались. Да-да? Я принес источник излучения. По всей видимости, это кусок какого-то железа, сильно мутировавший, что ли. Извиняюсь. Буравчик. Я не помню, что это. Так, что... так. Что же, удивительная находка. Сразу же я помещу в защитный контейнер, дабы не было беды. Спасибо вам, молодой человек. Вы, как всегда, выручили нашу лабораторию. Уже в который раз. Еще какие-нибудь задания? Очень щепетильная просьба. Пси-излучение, которое полностью заполнил весь завод. Источник расположен прямо под заводом. Вы не поверите, 2 года назад стрелок отключил установки, и мы даже думали сворачивать свою деятельность здесь, и я мог бы заняться другими исследованиями. Так нет, установка заработала вновь с прежней силой, и снова эти жадные сталкеры начали лезть под ее воздействие. Это нужны решительные меры, вот что нужно уничтожить эту установку. Ну ладно, я справлюсь. Благодарю от души просто. Надеюсь, все получится. Тоже надеюсь. То, что надо. Этот бы нам прицел вообще зашел бы. Ну, кстати, не такой дорогой. Тебе кобра подойдет? Подойдет. А ты что? Это другая кобра, да? Но дороже. Ну, хрен с тобой тогда, собственно. Так, на тебе это. Бровинок тебе весь солью. Это ведь бровинок? Бровинок. И что-то у меня еще было. Было. Я забыл. Ладно, все, на тебе это. Давай мне это. Ну, кстати, тоже только что заметил, у него ограниченная сумма. Это странно. Ну, ладно. Тогда... Ух ты, я хотел, знаете, как сделать? Сначала с... Ты, сука... Бляха-муха. Ладно. Я сначала хотел шастать к леснику, поговорить с ним насчет этого. А потом обратно. Типа у нас все равно есть задание с этим с параличом нервной системы.
со всем этим. Угу. Дилемма. Ну ладно, Всего наилучшего. спасибо. Что будет дальше, узнать в следующей серии, пиплы. Всем спасибо за просмотр, пишите свои комментарии, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.